Добрый день, меня зовут София, я живу в городе Киев, и сегодня я приехала на второй прием к энерготерапевту Борису Тарасенкову, чтобы решить свои проблемы со здоровьем, которые у меня возникли. Я более пяти лет назад начала чувствовать, что у меня есть спазмы в плечевых суставах, также я каждый год проходила массажи, чтобы решить эту проблему. Ну, это не давало долгосрочных результатов. И более там, пару часов какой-то работы, либо там, приготовить покушать, либо там, я работаю за ноутбуком, у меня возникали снова эти спазмы. То есть проблема не решалась. И я обратилась к Борису, чтобы он мне помог расслабить эти мышцы. И э, уже три недели я вообще не чувствую эту проблему. у меня полностью пропала вся боль, все спазмирование. То есть э, за пять лет я не могла э, решить эту проблему и сейчас э, я вообще уже не чувствую необходимости, чтобы даже обращаться к другим врачам. Также у меня были проблемы с ЖКТ. где-то год уже я чувствую тяжесть в желудке, э, поэтому, я делала гастроскопию, она не дала каких-то точных диагнозов, лишь какое-то воспаление, но пропитые, пропитые таблетки, которые были назначены, они не решили мою проблему, то есть тяжесть оставалась. Но Борис, он просмотрел полностью все мое ЖКТ, каждый орган, и поджелудочную, и желудок, и печень, и желчный пузырь. И вот везде было вот воспаление, скорее всего, больше связано с поджелудочной, которая отдавала уже на все остальные органы, так как это полноценный организм. Также у меня были болезненные месячные. Они были нерегулярно болезненные, но бывало. Вот как раз, когда я пришла к Борису, я об этом не говорила, потому что это была не такая моя частая проблема, но он сразу это заметил, когда прощупал низ моего живота. И э, также у меня вот уже был цикл, и я увидела, что эта проблема уже решилась ну, практически полностью. Но я еще хочу, чтобы э, Борис еще раз просмотрел э, мое ЖКТ и мой э, э, низ живота, чтобы полностью уже решить с, свои проблемы, как э, это я сделала с плечевыми суставами. Спасибо. Добрый день. Меня зовут Максим, я проживаю в городе Киев, мне 25 лет. Где-то примерно 5 лет назад я получил травму, а именно разрыв связок коленного миниска, когда катался на сноуборде где-то в конце марта. На протяжении некоторого времени у меня боль не чувствовалась, но после я стал ощущать боль в области колена. Я обратился к клинику Оксимед, где мне после снимков поставили именно Диагноз это был колен, разрыв связок коленного миска, левого колена. И назначили лечение в виде таблеток и обезболивающих уколов, которые должны были снять воспаление именно в связках. После мне также назначили носить на протяжении месяца, а то и полтора фиксатор, чтобы я минимум именно сгибал ногу. После этого всего боль на какое-то время прошла, но вскоре временем от того, что была физическая усталость из-за постоянной работы на ногах, у меня боль периодически появлялась. Я ходил также к массажистам, но сказать, чтобы полноценно я вылечил свою проблему, такого нет. И я также, чтобы убирать какую-то свою боль, я просто пил, пил обезболивающее, а именно и бупром, и фламидес начал пить. На протяжении, на протяжении где-то 4 лет я уже принимал эти обезболища, чтобы не было боли в суставе. После я обратился к, к Борису Павловичу с этой проблемой, рассказал ему все. Это где-то было Три недели назад мы ходили на прием, и после того э, я стал меньше чувствовать боли в колене. У меня нету такой усталости уже в, э, в суставах, но все равно еще небольшая боль, дискомфорт осталась. Думаю, что за этот раз получится еще раз закрепить этот результат, и уже будет, э, не будет боли вообще. Также еще была проблема в том, что у меня было частое моргание. Это вызывалось из-за каких-то стрессов на работе. Я также об этой проблеме сказал Борису. И сейчас уже это меньше наблюдается, но все же есть еще небольшое моргание. Также была проблема с тем что во время работы, когда я часто общался с клиентами или с сотрудниками, я мог иногда заикаться из-за того, что также была какая-то вот стресс, который, может быть, я как-то получил в детстве или в недавнем прошлом. Я также с этой проблемой обратился к Борису, и заикания стало меньше, но еще нужен вот сегодняшний поход, чтобы закрепить вот эти вот результаты. Спасибо.